Я знаю, Blast следующий, по-моему, мейджор дает, получает, точнее, проводит. Но у них есть большой опыт в проведении тир-1 турниров. А у Play опыт в проведении именно турниров. Ну, по доте были, по-моему, эти не миноры, или как они там называются. Наконец-то Blast пройдет мейджор. Лучшее качество у Бласта. Лучшее качество, лучшее. Лучшее качество у меня, дружище на стримах. Те, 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 те. Ой, спасибо.